Приехали работать в Краснодар. Стек привезли с собой в комплекте. Что такое? Да. Белореченск, 13 марта. Повезло, что приехали делать дороги. Молодцы. Какое тут, блядь. Проезжай, проезжай. Ну вот это все надо переделывать полностью, потому что это яма. Кто-то даже говорит, что вот это вот оставлять, что ли? Это не будем оставлять. Ну что это? Хоть оно вроде как и держится, но это, блин, на 1 месяц, и это позор. Это все оставлять. Поэтому это все будем делать. Туда-сюда. То же самое по той стороне прошли.